тоже все рассказывается, показывается, делаются какие-то завершенные работы, и тоже очень много всяких там полезных вещей. Насколько я знаю, кроме вот этих двух сайтов, есть еще, как бы, как она называется, такой большой-большой ресурс, где уроки вообще по всему, ну, по всему, что вообще связано с графикой, там и... Гномон! Вот он самый. Давай, как он Да, там? давай я тогда немножко